Твой дом требует капитального ремонта, а сумма в счете растет как на дрожжах. Сломалась дверь? Устал ходить пешком на 12-й этаж? В подвале из-за дырявых труб образовалось Черное море? Возьми власть в свои руки. Сделай капремонт. Тебе поможет региональная система капитального ремонта. Отчисляя каждый месяц средства в региональный фонд капитального ремонта, ты превратишь свой старый дом в новый. Будут установлены общедомовые приборы учета на воду, тепло и электроэнергию. Отремонтирован лифт, фасад и укреплен фундамент. Сделай свой дом новым.